Жили у старой женщины две рыбы хугу. Одна белая, другая серая. Две веселых рыбы. Это про что? Жили у бабуси два веселых гуся. Бурные аплодисменты подарите друг другу, потому что вы молодцы, вы угадали. Сын серого козла жил у старой женщины. В бамбуковую рощу ушел он пастись. Изменчиво все в этом мире. Вечно лишь рожки да ножки. Жил-был у бабушки серенький козлик. Молодцы, замечательно. Рисовую лепешку испек самурай. Кого угостить? Самурай, самурай, кого хочешь, выбирай. Да. Как на Танин день рождения испекли. Замечательно, вы просто профессионалы. Еще? Ну, давайте последнюю. Потеряла Таня лицо. Мяч плачет, а мячики укатившимся в пруд. Возьми себя в руки, дочь самурая. Наша Таня громко плачет. Замечательно.